Всем привет, с вами Вангай Добрый, это последнее видео на сегодня. И мы играем на Селерсе. Вот. Опа-на. И мы играем в переваре. Собственно. У нас дофигища уже. О, пытаюсь, чуть не упал в какашку. Да блин, не попал я. Тогда и сейчас будет. Тогда и на, офигеть. Тут всякие какашки играют, вот. Что это было за молния? Что это было за молния, ребята? Офигеть. Так. У нас тут стреляют, понимаешь? Вот. Мы играем, кстати, ДМ, поэтому мы, наверное, выйдем, потому что люди говорили, не надо, поэтому мы не будем играть в вот эту какашку. Так. Ну, давайте на какой-нибудь вот такой карте поиграем. Поиграем на какой-нибудь карте. Так, давайте. Тут постоим. Нельзя. Да блин. Промазал. Вот. Тут вот этот, как его я немного смотрю, забыл. Вроде толстожопик, да, называется? Что-то забыл. Толстожопик. Кстати, у него модификация какая-то. Давайте будем называть это вот, точка какая-то. На. Мы его убили. Тут всякие домики строят там, вообще не знаю. Давайте, ай-яй-яй. Стреляем. Смотрите, на, стреляй. Все, до свидания. Да блин, он еще не вдыхает. Офигеть, ребят. И, короче, мы уже, как я говорил, достигли звания почти. У нас 20... у нас огонькомет. На, стреляем, блин. Вот у него... Вот это вот толстожопика вообще супер чувак, я не знаю. На! Опа-на! Стреляем, короче. Да блин, не у меня. На! Вот так вот. Кстати, у меня немножко клавиатура что-то стучит. Я не знаю. Поэтому на тебе. Поэтому я что-то не совсем еду. На. Да не стучи, да? Все, давайте поиграем на другой какой-нибудь карте. Вот. Так, нет. Боберск есть. 3 бьют. Ай-яй-яй. Вот, у меня и мышка что-то стучит. Она как-то поломалась, теперь мышь, она не жмется вообще. Вот. Ай-яй-яй. Что-то карт нет. Ну давайте на оси. Вот так вот. Так, клавиатура. Офигеть, ребята, на, берем стрелку. Или что это? Стрелка. Это напоминает пальма, знаете, отдаленно. Пальма напоминает. Пальма, блин. На. Чувак, на. Вот, блин, я лоханулся. И чувак какой-то там стрельнул. Вот мы играем, ну это ДМ, ну ладно. Все равно одна минутка, теперь минутка, на. Вот так вот. Я не знаю, через видео 3, наверное, уже будет у меня звание. Вот. И вот так вот. На. Блин, промазал.
фигуре мазал да промазал. Блин, я... Чувак, вот этот корпус оса, короче, оса вообще слепая походу. Ну, корпус оса. Кстати, меня иногда... Ай! Все, давно как будто кусала оса. Офигеть, ребята, я повернулся вот так. Видели? Блин, офигеть. Так, давайте вот эту кусачку выстрелим. На. Бабах, бабах, да не стреляй. Бабах, блин, какашка. Вот так. Блин, у меня 0.